Иоганн Вольфганг фон Гёте в переводах Бориса Кригера. Свобода мне нужна, как пища, как кровь, как счастье впереди. Природа своего не ищет, прижав меня к своей груди. Волна ласкает нашу лодку, и весел весел плавный взмах, и зыбь озерная нас кротко качает на своих плечах. Глаза мои от слез устали, золотые грезы не вернуть, и вижу, как в туманной дали моей любви и жизни путь. И на волнах, искрясь, мерцают повсюду мириады звезд. Я пью туман и точно знаю, что исцеляюсь я от грез. И ветер утренний крылатый, тенистых бухт лаская зыбь, резвясь, поможет до заката мои мне грезы позабыть. Опять моих былых видений след мне кажется не мрачным в самом деле. Как позабыть вас, грезы прежних лет, когда моим вы сердцем овладели? Я словно запасал вас долго впрок, и вот теперь я вижу, как в тумане моих надежд несбыточных поток, волшебный ветерок моих желаний. С собой картины вы счастливых дней напомните, как отголосок мифа, и снова в сладкий хоровод теней любви и дружбы уведете тихо. А хоровод тут сущий лабиринт, где не найти ни выхода, ни входа, и снова сердце горько заболит о прежнем счастье, плача без исхода. Поете мне вы песни, что я пел, когда не мог еще представить даже все то, что я потом перетерпел, и душу, что оставила мне в саже. Угас, увы, мой пламенный восторг, как первое конца напоминание, когда еще представить я не мог, что сбудется и это предсказание. И длинная упрямая тоска стянула душу, словно бы удавка, и мыслью тяжкой шепчет у виска, что мне былого якобы не жалко. Еще как жалко! Средь духовных царств я заплутал, увы, вполне серьезно, и мое сердце превратилось в кварц. Что невозможным было, то возможно. И, содрогаясь и давясь слезой, я променял святыню на банальность. И все, что ныне, словно не со мной, а то, что было, словно бы реальность. Благословенное желание. Легко вы вызовете смех в любой толпе, поверьте мне, когда восхвалите вы всех тех, кто готов пылать в огне мерцающей свечи, чертящей тени на стене, все покрывающей любви, что хлад ночной нашла в огне. И как бы тяжек вам ни был, последствий неизбежных гнет, вы жаждете мгновений пыл, что снова вас в огне сожжет. И как бы ни был путь далек в слепой пасмурной ночи, вы, как наивный мотылек, сгорающий в огне свечи. А тем, кому не удалось изведать пламени любви, скажу: вы были скучный гость на темной стороне земли. Над снежностью вершин покой, лес в нежности один такой. Ни крыльев птичьих взмах, ни песен их ветвях, ни шума ветерка, а ты поспи пока. Наполняет лес и дол тихий блеск тумана. Я сюда так долго шел, но пришел нежданно. Все в тумане впереди,
хорошо на воле, ты меня освободи от душевной боли. Ведь брожу я сам не свой, не противясь боли, между счастьем и тоской, радостью и болью. Жизни, милая река, ты теки, как прежде, ведь меня наверняка вынесешь к надежде. Ведь когда-то счастлив был я, отбросив скуку, а теперь приговорил я себя на муку. Ты журчи, моя река, мчись без передышки, пой мне песенки пока и читай мне книжки. Ты не будь потоком вод яростных, внезапных, выходя из берегов, ты вернись обратно. Ведь блажен для мира тот, кто прощать умеет, у кого в душе живет мир на самом деле. Тот, кто видит вопреки, что не видят очи, лабиринт своей реки в непроглядной ночи. О вас все думы, и когда в зените мерцает солнце в середине дня, о вас все думы, и когда вы спите, и ваши сны, увы, не про меня. Я вижу вас, когда летит с дороги золотая пыль и раскаленный прах. В глухой ночи, как пилигрим убогий, несу я ваше имя на устах. Я слышу голос ваш в ручья шептанье, мне кажется, что он меня зовет. Но вы смеетесь над моим признанием, переначив все наоборот. Когда луна царит над миром бренным, где б ни был я на кривизне земной, всегда я с вами, ваш я спутник верный, и знаю, что вы будете со мной. Хочу в страну ту, где цветут лимоны, и где в листве их золотится цвет, где нежный ветер, небеса бездонны, туда, где вольный лист растет лавровый, где до сих пор в меня навек влюбленный мой дом мне дарит незабвенный свет. Хочу домой, как я хочу домой, где светил зал, и комнаты мерцают от статуй мраморных, чей строгий взгляд ловлю, пока дни мимо пролетают, в тот самый дом, столь милый для меня, без детской радости, где не проходит дня, туда хочу с тобой, защитник мой. Мне слышится прилива строгий глаз скалы, упавшая в море, как корона. Я, словно бедный мул, забредший в ад, прилег в пещере, там найдя дракона, да еще с выводком ужасных драконят. Видать, и правда, счастье не для нас. Прощание. Ты позволь с тобой проститься только взглядом, без руки. Как же долго боль продлится всем усилиям вопреки. Как трагичен мир прощанья. Не хочу почуять вдруг хладных губ твоих касания и касания хладных рук. А когда-то губы эти волновали сердце мне, и фиалки в скромном цвете я, сорвав, дарил тебе. Не плести венков нам вместе, не дарить тебе мне роз. Все кончается на свете. Почему? Вот в чем вопрос.